Добрый день, дорогие друзья! Вот и подходит к концу праздничный январь. Остатки января запить горячим чаем, перелистнуть каких-нибудь 2 дня. Ну что ж, вместе с автором этих строк перелистнем январь, а впереди нас ждет продолжение зимней сказки «Белоснежный февраль», последняя ступень к весне. Ну и, конечно, самое время предложить вашему вниманию подборку книг для уютных февральских вечеров. «Приеду к обеду» – так называется книга Екатерины Рождественской, писателя, фотохудожника, дочери известного поэта Роберта Рождественского. Перед вами книжка про прекрасную и неотъемлемую часть нашей жизни – путешествие и еду. В ней автору удалось удивительным образом передать атмосферу путешествий. Вместе с Рождественской читатель побывает в дорогих ее сердцу уголках Москвы, совершит прогулки по городам страны и мира. География этих мест очень разнообразна. Давайте сейчас вместе с автором заглянем в Швейцарию и узнаем, что же удивило там путешественницу. Это страна, где каждый житель съедает по килограмму шоколада в месяц. Каждый поезд называют человеческими именами. В Цюрихском храме шикарные витражи Марка Шагала. После 22 часов нельзя спускать воду в унитазе или принимать душ, чтобы не беспокоить соседей в многоквартирном доме. Сильно развит матриархат. В Цюрихе женщины были мэрами на протяжении 700 лет. Мужчины настолько здоровы и спортивны, что считаются военнообязанными до 55 лет. В церкви проходят вечера танго. Даже на окраине городов мычат коровы и по-домашнему пахнет свежим навозом. Иногда в деревнях крестьяне едят собак и кошек, и это не запрещено. Школа начинается с 4 лет. Ну и много еще такого, о чем мы даже не догадываемся. И, конечно, нельзя не отметить, что все эти путевые заметки с ароматом местной кухни. В книге содержатся рецепты, которые Рождественская собирала повсюду. Они очень интересные, а главное выполнимые. Среди них есть и необычные. Оказывается, можно запекать цыпленка в чесночном молоке. Этот рецепт сразу захотелось воплотить в жизнь. Так вот, «Приеду к обеду» – это уютная книга. Читать ее. Читая ее, ты погружаешься в добрый, красивый и, да, уютный мир. Мир, в котором хорошо и увлекательно. Андрей Максимов. Российская газета. Вступающим в брак лучше хранить свои секреты, улыбнулась Франсис. Еще лучше как можно меньше знать о недостатках тех, с кем собираешься прожить всю жизнь, процитировала Мими. Поклонники творчества Джейн Остин наверняка узнали фразу из ее знаменитого романа «Гордость и предубеждение». Дебютный роман Натали Дженнер «Общество Джейн Остин» – это великолепный подарок для тех, кто любит и увлекается творчеством выдающейся британской романистки Джейн Остин. В книге рассказывается о людях, на долю которых выпало немало страданий, о том, как их объединила любовь к чтению и в основном к книгам Джейн Остин. В послевоенном английском захолустье деревни Чоттон, это малая родина Джейн Остин, пересекаются судьбы совершенно разных людей. У каждого героя своя история потерь. Но теперь у них общее дело. Они объединяются в тайное сообщество, чтобы спасти дом Джейн Остин и ее наследие, которое потихоньку распродается на аукционах. Тот, кто ищет противоядие от современного хаоса, найдет долгожданный отдых среди членов общества Джейн Остин. Вашингтон-Пост. Предлагаемый вашему вниманию роман Криса Уитакера «Мы начинаем в конце» моментально стал бестселлером. Он вошел в шорт-листы многих престижных литературных премий в номинации «Остросюжетный роман». Как убежать от прошлого, если жизнь – это замкнутый круг? 30 лет назад Винсент Кинг стал убийцей. Отсидев весь срок, он возвращается в родной городок, где его рады видеть далеко не все. 30 лет назад шериф Уокер был лучшим другом Винсента. Он так и не смог избавиться от всепоглощающего чувства вины. Ведь именно из-за его показаний Винсент на несколько десятков лет угодил в тюрьму.
30 лет назад Дачес Редли еще не родилась. Ей всего 13 лет, но она считает себя вне закона. Правила придуманы не для нее. Она заботится о своем маленьком брате и своей непутевой матери. И, несмотря ни на что, яростно ее защищает. И теперь эта ярость запускает цепь событий, результат которых оборачивается трагедией для ее семьи. По словам самого автора, это книга о семье, первой любви и самопожертвовании, а главное, это история о прощении. На сегодня все. До встречи в Центральной городской библиотеке по адресу Набережная, 15.